Вперед, девчонки! Привет! Ух ты! Что это за коробка? Тишина! Давай откроем. Вау! Это черный гну! Двугорбый верблюд. Ха! Африканский слон! Сколько же тут животных! Это животные коллекта «Дикая жизнь». Они выглядят прям как настоящие. Смотри, какие у нильского крокодила шипы. А это африканский лев, царь зверей. Ха, не рычи на меня. У бонго-антилопы есть белые полоски на туловище. И большие мощные рога. Что же мне с вами делать? Придумала! Мы отправимся к вам в гости в Африку и посмотрим, кто где живет и чем занимается. Готовы? Тогда вперед! Как здорово! Приземлились! Ух ты! Интересно, а кто будет жить здесь? Привет, ребята! Животные пришли на водопой, а воды нет. Не расстраивайся, антилопа Нильгао, я вам помогу. Смотри, что у меня есть. Можете попить. Не за что. Ой, а где нильский крокодил? Здесь его следы. Вот же он. Пей, пей. Осторожнее! Эх ты, всех распугал. Пора
Пора лететь дальше. Я на месте. Здесь живут африканские слоны и сетчатые жирафы. Смотри, у мамы жирафа есть детеныш. К ним в гости пришли двугорбый верблюд, зебра Грэви и птица-секретарь. Полетела добывать себе еду. Маленький слоненок пытается убрать дерево с дороги. Оно слишком тяжелое для тебя. Ха-ха, сколько же у нее сил! У жирафов очень длинная шея, поэтому они могут доставать листья с самой верхушки деревьев. Бедная, у нее чешется бок. У меня как раз с собой есть щетка. Ей понравилось. Пора двигаться дальше. За мной. Ух, как же здесь жарко. Это саванна. Здесь живут хищники. Африканский лев и львицы. Тигры, белый и оранжевый. Какие же они красивые! А что это за шум? Вау, это амурский леопард. Он любит лазить по деревьям. И очень быстро бегает. Не бойся, они просто играют. Давай покормим львов. Львы очень любят мясо, поэтому угощу их курочкой. Лев ест первый, потому что он самый главный. А все, что осталось, съедают львицы. Наелись? Не за что. А тебе понравились дикие животные? А кто из них больше? Напиши мне в комментариях. Пока! Посмотрел? Понравилось? Смотри следующее. Может, это? Или вот это? А как тебе это? Или может вот это? Не забывай ставить лайки и подписываться на этот канал. Не выбрал? Выбирай скорей, они же сейчас пропадут.